Уи! Ай, Карматёс! Привет! Сегодня мы снимаем Roblox! Да, вот мы с Макаром уже тут стоим. Сейчас мы будем играть в явление природы. Ты где? Опасное вот явление природы. Все пошло не так. Куда? Ладно, я скупился, Мне немножко залагало. Макар, что говоришь со мной? Мне немножко залагало. Тихо. Все нормально. Все, я иду купаться. Все. Ты идешь купаться? Уйди! Макар-то пока что прыгает. И да, теперь мы на наш канал еще будем снимать Roblox, но не всегда, а иногда. О, сейчас уже наша... Давай прыгнем. Эй, ты где? Зачем прыгать? Ну давай, просто. Я не прыгаю. Почему мне... О, тут... Карта? Что же за карта есть? Что это? Ракета. Будет ракета. Ракета. Ладно, я... Все, Макар, побежали. Я хочу... Я уже иду в ракету. Всё. Я сразу в ракету, не на вышку, а в ракету. Вот так-то вот тоже можно. Так тоже можно, Макар. Хорошо, я так. Я с тобой сейчас. На телефоне не очень удобно, если честно. Да, ребят, я сейчас... мы разно играем. Я на компьютере. Я нажал на кнопочку. Ребят, я играю на компьютере, а Коля уже на телефоне. Да. Так, ладно, я уже иду. Ракета. Жди меня. Неужели в ракету нельзя зайти? Ну тогда я тут стою. Вот, отлично. О, Что нет, это? молния. Бежим! Ракета запускается. Подожди, а ты где? Я смотрю, где я. Ты возле ракеты? Серьезно? Да, время нужно зарабатывать. Но мне бы отсюда надо сейчас спуститься, потому что мне очень нравится. Спрыгивай! Куда? Больно. Осторожно. Еще немножко. Если я под ракету пойду. Я пошла. Ничего не будет. Нет, будет. Ой-ой. Сгоришь. Ой-ой. Блин, я чуть не упал. Похоже, я уже не смогу забраться на лестницу. Похоже, я уже не смогу забраться никуда. Давай. Куда запрыгнем? Ты чё? Да что ж тут? Можешь не говорить постоянно? Бесит. Я собираюсь на ложку идти. Давай сюда. О, Макар, ложись. Нет. Залагало. Меня залагало, я умер. Ладно. Ладно, я пошла Ну, вот такие вот крутые. Себе только что сделали скин. Вот такой вот. Да, только что. Серьезно. Ой, блин, я упал. Там перед видео. О, Я ты выжил. Макар выжил. Я Вот он. выжил, вот. Раз. Да, ура. Ну, только я не выжил. А То что есть, там за карта Ребят, будет? простите, мы не можем снимать, чтобы и мы выглядели, ну, чтобы у нас квадратик какой-то был, чтобы вы Камера нас видели. Но, Мгм. но мы... О, средняя школа! Школа. Ура! Все, я иду в школу сразу. Идем учиться! Да. О, Макар, я за тобой. я пойду в женский туалет. Зачем? А Ну, я не знаю, иду я просто наверх. хочу. Я иду на второй Все, я этаж. хочу... О, все. Тут же можно на всё, второй я- этаж пойти? Да, Не, я в конечно. кабинете директора. Все, я в кабинете директора. Так, все, я иду на второй этаж, да. А где на второй этаж пойти, интересно? Вот здесь лесен. Я уже видел, да. Вот она. Так, Иду. ты где? Я иду на второй этаж. Так, О, я тебя вижу, Макар. я тебя тоже. Вот ты где. Привет. И я спущусь. А что он тут? О, тут класс, можно поучиться. Или быть Где? учителем. Я буду Иди учитель. в мой класс. Я учитель. Я учитель. Я учитель. Я. О, затопление. Затопление? Что? Надо сбираться. Надо забираться куда-то.
Оп, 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 Я поучаствую с вами, можно? оп, оп. Да, конечно. Видео? Нет, я просто А мы буду везде снимаем. участвовать. Видишь, я уже участвую. Да. Ну, затопление. А, нет, господи, только Так, не это. ну, дом пока что не смыло затоплением, но на первом этаже быть нельзя, все-таки хорошо. О, нет! Блин. О, нет, я в воде, я тону. Блин. Макар, я тону. Все, Тут никто не выживет, по-моему. Никто не выживет. Нет! Спасайте, я не умею плавать. Я не умею плавать. А, Блин. нет. О, нет, я не выжил. Блин, я еще выживаю. Я еще не выжил. Нет, ты давно уже умер. Ну, хотя бы только что. Кто-то выжил? Как они выжили вообще? Они забирались на... Самый верх, на крышу. Там можно было выжить. Блин, я не могу. Все, я... Ах, школа голубая. Школа вся уже затопилась. Не вся. Вот еще крыша есть. Ну да, крыша. Вот те, кто были на крыше, они молодцы. Мгм. А все, кто были на втором, на первом этаже затопились. О, все, я иду. И это Я уже. снова ракета? Да. Но в этот раз я выживу. Я буду на вышку, не пойду в ракету. Все, я буду на вышке, все. Я в прошлый раз выжил на вышке. Угу. Вот и все. Все, я пошел на вышку. Всё. Я, кажется, тебя видел. Я упал. Из-за А, того, что нет, снова я залагалось. тоже упал. Тихо, Так, всё. подождите. Я ничего не У делаю. нас еще остались бутерброды. Да. Потом себе захотите, сделайте микро. Идем, Макар. Идем. Ты там? Стоишь тут? Подождите, мне надо просто было стряхнуться, чтобы Вышка. Я, кажется, тебя видел. Или нет? И я уже на самом верху. Отлично. Хорошо, я тоже сейчас буду. Все, я уже на самом верху. Торнадо. О, блин, нет. торнадо. Вышку смывает. Мышку заносит. Вышку заносит в торнадо. О, нет. Так. Торнадо, можешь отойти от нашей вышки? А, бегу. Уи! Я вижу тебя, О, кажется. нормально, я без волос. Интересно, а я? Я тоже, блин. Я это вставлю в начало видео. Обязательно. Чтобы было такое уи! А потом... Почти все. О, нет. Меня просто занесло в торнадо. Так, все. А, блин, мне надо... Нет, мне надо не туда. Мне надо туда. Как ты живешь, Макар? Как ты живешь? Да, я просто живу. Я просто живу полноценной жизнью. Сейчас я быстренько спрячусь. Ну это да. Сюда вот надо спрятаться. Все, теперь меня никто не видит. Значит, торнадо тебя не найдет. Торнадо меня не найдет. Она рядом. Все, мне надо спрятаться. Мне Угу. надо дальше как-то пойти, дальше. А, блин. О, там торнадо снос всех. Наверное, мало кто выживет, но ты, Макар, вышел. Прикинь, только ты. А, нет, Девочка. это еще без волос. Почему в торнадо все без волос? Ну, не все. Жалко, что вы не видите Макара экран. Да. О, мало кто выжил. Я тут здесь. Я здесь. Да, есть. среди них. Все, я пойду скупнусь. Давай пойдем скупнемся, давай. Подождите, я все еще без волос! А я нет, а я с волосами. Как это? Как? Ребят, это не смешно. Это не смешно, я все еще без волос. О, стеклянный офис. Я помню эту карту. Блин, что? Она Стеклянный огромная. офис? Там огромный офис. Я на крышу. Ого, стеклянный офис, класс. Я не видела эту карту никогда. Я Все, на видела. самую вышку. Тоже. Я иду на крышу. Интересно. О, нет. Надеюсь, это не будет песочная гроза. Я бы хотел, чтобы это было Не метель. затопление. Надеюсь, это не метель. Затопление. Я хочу, чтобы было бы затопление, потому что надо идти на вышку. Стоп, я на вышке? А, нет, я еще не на Я вышке. уже Я уже там. почти на вышке. О, Макар, я тебя тут жду. Где? О, привет. Где ты? Кстати, все мало жизней из прошлого. О, нет, молния. А, хух, Макар. Так чуть ли не в тебя ударили. Меня должны полноценно убить. Чуть ли не в тебя ударили. А! Рядом с нами бьет молния, Макар. Бегай туда-сюда, бегай, чтобы молния не попадала сюда. Ой, рядом со мной, блин. Макар, ты жив?
Да. Я вижу тебя. Макар, ты упал. Ой, все, я сдох. Ты жив. А, ну, ты сдох. Я Так. Я жив. Я единственный, кто на крыше остался. единственный. Осторожно. Так, я сейчас тебя найду. Я вижу тебя. Конечно, было классно. Я этот момент ускорил, конечно же, то, что там, где я стоял на крыше, потому что это было довольно скучно. Да. Ну, еще там был звук. Ну, я там пришли как-то. Ну, а пока что мы, наверное, будем заканчивать наше видео. Всем спасибо за просмотр. Макар, попрощайся. Подожди, я сейчас прыгну. Всем пока! Пока.